Все говорят, жители. Тут кто-то живет, говорят, что аж стекла добежали. Две машины пожарных приехали найти. Служба охраны. Что-то смотрели, куда-то заходили. Но они ездили дальше офис, вот этого они сюда. Там дальше есть школа приют. детей. Они там сначала были, потом вернулись сюда назад. Ну, а где взрыв точно был, не точно неизвестно. Не Вызов поступил, приехал, привез в группу, что я вам еще могу сказать.